Теперь мы с вами в районе Среднефонтанской площади. И покажу вам еще одну квартиру с классным видом на город и даже море. Смотрите. Вот. Там видно море. И там видно море. Вот там вот парк. И там же Среднефонтанская площадь. Посмотрим теперь квартиру. Огромная кухня. Вот здесь было рабочее место. Кухня 18 метров, чтобы вы сориентировались. Вся техника есть. Широкая удобная прихожая. Большая комната жилая. С гардеробной. Вид на эту же сторону. И уборная с ванной. 55 метров, а цена, как если бы это была квартира в несданном доме от строителей.